Шум в сердце всегда пугает родителей, это естественно, но шумы тоже подразделяют на функциональные, это как добрые шумы, и патологические. Функциональные шумы возникают у абсолютно здоровых детей, так как сердечко – это насос, и там в процессе открывания, закрывания клапанов мы можем услышать разные шумы, они не всегда патологические. Патологические шумы – это когда у нас есть порог сердца, это сужение клапанов или значимые регургитации, или дефекты какие-то. И эти шумы, они никогда не проходят. Но для диагностики нам обязательно нужно пройти УЗИ сердца.